Дорогие братья и сестры, мы начинаем слушание. Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных парочках, Вводит меня к водам, направляет меня, подкрепляет душу мою, направляет меня на стези правды ради имени своего, если я пойду и длинной смертной тени, то не убоюсь зла, потому что ты со мной, твой шезл и твой посох, они, он, они успокаивают меня. Ты приготовил передо мною трапезу, веду врагов моих, умастил еле, елеем голову мою, так чаша моя преисполнила. Так, благости, мир сопровождает меня во всей жизни моей и я прибуду в доме Господня многие дни.